паршивая сегодня погода. Сейчас пойдет дождь. Что ты здесь делаешь? Тебе не понять. Конечно. Решила прыгнуть, дура. Какого черта? Оставь меня в покое. Я всем говорю гадости. Ты когда-нибудь видел океан? Что? Океан. Знаешь, он огромный, бесконечный. А особенно он прекрасен во время шторма, когда на берег накатывают одна за другой гигантские волны, и ты чувствуешь себя ничтожно маленьким. А любишь собак? У меня никогда не было собаки. Чудесные создания. Недаром об их преданности снимают фильмы и ходят легенды. Собака любит человека так искренне, как не может любить другой человек. Ей не важно, хорошо или плохо ты выглядишь, богатый ты или бедный, она будет привязана к тебе всегда. Знаешь, наверное, ты прав. А ты сам веришь в свои слова? Конечно. Конечно, нет.